Ночь у нас сегодня подготовлен для вас вот такой вот краткий репортаж Simex «Ночной дозор». Мы сегодня на Варшавском шоссе профилируем асфальт между трамвайными путями. И, наверное, сегодня мы снимаем видео в большей степени для того, чтобы показать фрезу в работе. Их вы видели уже, много роликов мы снимали в этом году с тест-драйвов, с аренды. Сегодня мы просто хотели бы в очередной раз подтвердить, что оборудование Simex и та работа, которая проделывается нашими дилерами в России, это оперативная реакция, это уверенность в оборудовании, когда клиент ни в коем случае не остается один на один с оборудованием. Мы всегда приезжаем, вне зависимости, это ночь, день, холода, дожди и так далее. Мы всегда доводим поставку оборудования до конца, обучаем оператора эффективной работе, обучаем его всем настройкам, которые позволяют